Хочу рассказать вам о 3 ошибках, которые способны убить даже самый дорогой интерьер. Первое — это хаотичное решение, когда все выбирается на глаз, например, понравился диван, потом цвет, потом плитка, итог — стиль разваливается. Вторая ошибка — это выбор материалов без понимания технологий. Даже дорогие покрытия могут выглядеть плохо, если не подходят под помещение или под монтаж. Третье — отсутствие системы. Премиум интерьер невозможно без продуманной концепции. Планировка, свет, мебель — все должно работать вместе. Мы в студии дизайна начинаем любой проект именно так. Собираем концепцию, проверяем материалы, продумываем все до мелочей. Поэтому визуализации полностью совпадают с реализацией. Хотите интерьер без ошибок? Пройдите квиз на сайте, и я лично расскажу вам, с чего стоит начать ремонт.